Пивовар Иван Таранов очень любил пиво пить и весну. Птички, цветочки, мадам Козявкина в летних турнюрах. Все это как-то настраивало на возвышенный лад. Даже петь хотелось. Ля-ля-ля-ля. Только мадам Козявкина этого не понимала. Вы, Иван, пардон, муа, кажется, пивовар? Вот и варите свое пиво. А оперу пусть Шаляпин поет. Все-таки хорошо, что не стал тогда из-за нее стреляться, подумал пивовар, и пошел варить свое пиво пит. Иван Таранов всегда говорил: пиво пит и знай свое дело.